Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Абрам. Ну что ж, в этом видео мы будем играть в охоту за динозаврами. Ну и что же, какую карту мы выберем? Давайте мы обычную самую, и мы сегодня поохотимся на паразоролова и стегозавра. Ну что же, оружие мы выберем, пожалуй, дробовик. Дальше. И револьвер. Пожалуй. Все, мы возродились. Получается, у нас здесь... Это... Ребята, я уже вижу паразавролова. Что сказать? Его надо, получается, усыпить или что? Мы его усыпим или что? Я понять просто не могу. Убили с одного раза. Ничего себе. Так, а сколько он там весит? Паразарва фол. 7 он денег. За него мне дали 2 тонны. Наш корабль прилетает и забирает его, получается. Все, получается, это плати-плати. У нас также есть карты. И еще один динозавр где-то вон тут. Вон там где-то. Также я не знаю, будут ли здесь какие-то еще одни динозавры. Не знаю вообще. Но еще у нас есть... Мы можем припас патронов взять. Так, мы приближаемся к этому динозавру. У меня еще вопрос, что это за динозавр? Потому что это может быть и стегозавр. Мы вызвали. Так. Что за динозавр? А что это за динозавр? Подождите. Так, что это? Кто это? Это стегозавр. А как ты меня увидел? Подожди. Что? Он как будто что-то почуял. Не знаю. Он уходит. Он уходит куда-то, ребят. Давайте за ним пойдем. Вот мы практически уже... Красавец. Вот. Смотрите. На горе такой 10 тонн. Ничего себе. 10 тонн этот стегозавр весит. Нифига себе. Еще там один был. Еще там, получается, у нас динозаврики. Так, давайте вот этот дактиля подстрелим. Он нам не нужен. Офигеть. Еще у меня еще есть ружье, так что я еще с ружья их могу завалить. Просто я слышу, то, что здесь самое лучшее оружие это револьвер. Вон там еще, по-моему, есть. Если это будет анкилозавры, будет хорошо, кстати. А вот это вот что такое? Подождите. Я еще такого не видел, кстати. Что это? Подождите, подождите. Смотрите, тут они. Да, все они по логике тут. Вон анкилозавр. Крадется. Так. Вот какого лешего? 3 патрона осталось. Давайте мы его сейчас позовем. Может, она сейчас откликнется и к нам. Вот он! Меняем оружие! Ну давай! Кто это? Да!
Завалил. Офигеть. 5 тонн весит. Как я в него не попадал? Вот так вот. Просто пипец какой-то. Я в него вообще не мог попасть даже. Вот это динозаврик. Так, окей. Все это ясно. Только вот одно не ясно, где еще новые динозавры, потому что здесь еще могут быть стегозавры, паврозавры, даже тирекс, скорее всего. Так, погнали к еще одному. Надеюсь, это будет стегозавр. Потому что стегозавр, он такой, он нетронутый. Еще мы можем вернуться и по новой. У нас есть Релоуч. Я не знаю, что это. Короче. 6 тонн. Вот, ну, это, кажется, вот этот. Так, давайте наш... мы вызвали. Главное сейчас его не испугать. Давайте берем револьвер. С одного раза. 6 тонн целых весит. Представляете? Вот это да, вот это у нас охота, конечно. Получается, все остальные теперь вон там, да? Да, все там. Это динозаврика мы уложили. Сейчас за ним корабль прилетит. Это у нас получается так. Там где-то динозаврики. Да, все? Да, вот тут один. У меня вопрос еще, кто это? Это снова анкилозавр? Это анкилозавр. Нам анкилозавры не очень интересны. Нам интересны стегозавры. Получается, смотрите, все там. Все вот за ним. Давайте мы сейчас на гору вот здесь вот где-нибудь. Это непонятно кто. Смотрите, здесь может быть стегозавр. За стегозавра много дают. Да. 8 тонн. Хм. 8 тонн. Эх, не получилось. Куда-то анкилозавр там убежал. Короче, давайте мы сейчас за ним пойдем. Тоже его прикончим. И не то, что это за малявка. Тут еще одна ходит. Все должны быть, короче, мертвые ребята у нас. Так, получается, там вот еще один. Вот бы еще паразавра Лова нам найти, потому что у нас тоже есть на него лицензия. Было бы очень хорошо. Так. Здесь не видно? Нет, не видно. Получается, они где-то вон там. Идем мы за ними. Да, это паразавра Лов. Нет, нет, нет. Блин, они разбежались. Ладно, давайте мы пойдем в меню. Уже что надоело чуть так поохотиться. Уж очень много мы заработали. Давайте на вторую карту отправимся. Оружие возьмем уже. Короче, все оружие.
Хотя возьмем вот такие вот мои рожки. Все. Смотрите, здесь тут. Это стегозавр. Нет, стегозавр! Быстрее за ними, ребята! 10 тонн весит, нифига себе. Вот это мы поймали одного человечка. Вот это я понимаю, человечек. Такое ощущение, как будто я здесь не один. Как будто здесь есть какой-то еще динозавр. Так, забирайте вот этого нашего. Это получается у нас водоем. Пошлите куда-нибудь вон туда, что ли, за еще одними динозаврами. Очень опасно, потому что с этого момента начинается то, что может быть динозавры, на которых у меня нету лицензий. Также это может быть и T-Rex. Я вот очень уже близко. Это еще один стегозавр. 11 тонн он весит. Вот это да. Давайте мы его тоже уложим. Мне такой стегозавр очень нужен. Один минус будет трудно. Да! Уложил. Вот это монстр. Вот это я понимаю, конечно, да. Это монстр какой-то. Я уложил просто какого-то монстра. Реально. Вот это да. Монстрище какой-то. Офигеть. Приезжай, корабль, срочно забирай. Он мне нужен в моей коллекции. Конечно, блин, 11 тонн весит. Давай, забирай его. Он еще пригодится. Так. Ладно, ребят, давайте в меню. Хочу трофей посмотреть. Это кто? Там, ребята, был какой-то новый динозавр. Если вы не видели, то это не ваша проблема. Смотрите, мы поймали, получается, 4 паразаролова. Вот это вот стегозавр 10 тонн. Анкилозавра 5 тонн. Вот этот 6 уже тонн. И самый мощный 8 тонн. 10 тонн. И самый мощный. Подождите. Вот. 11 тонн вот этот стегозавр весит. Ладно, ребят, на этом будем заканчивать. С вами был я, Абрам. Ну и всем пока-пока.